Привет, друзья! Сегодня сделаем веселого клоуна с букетом цветов из воздушных шаров. Для работы нам понадобится насос для воздушных шаров, ножницы, клей, шар Линкинг с двумя хвостиками, 4 красных 12-дюймовых шарика, 5-дюймовые шары, 2 синих, 4 цвета фуксий, 1 оранжевый, грузик. Это 5-дюймовый шарик, наполненный водой. Шарик-смайлик для лица. И длинные шарики ШДМ. 2 розовых, 4 зеленых, красный, желтый и голубой. Работу начнем с изготовления основания. Это будут ноги клоуна. Наполним воздухом 12-дюймовый шарик. Определим его размер и завяжем хвостик. Таким же образом наполним воздухом еще 3 шарика. Следите за тем, чтобы шарики были одинакового размера. Свяжем шарики сначала по 2. А затем соединим их в четверку, меняя соседние шарики местами. Основание готово. Привяжем к нему грузик. Наполним воздухом 2 5-дюймовых шарика. Следите за тем, чтобы шарики были одинакового размера. Обрежем хвостики и приклеим шарики к 12-дюймовым шарикам. Ножки клоуна готовы. Наполним воздухом шар Линкинг с двумя хвостиками и сделаем тело клоуна. Если нет шарика Линкинга, можно использовать для этого 12-дюймовый шарик и приклеить его к ногам. Определим размер, завяжем хвостик, привяжем шарик к основанию
наполним воздухом шарик-смайлик. Это будет лицо клоуна. Определим размер и завяжем хвостик. Привяжем смайлик к линкингу. Сделаем воротничок. Наполним воздухом 4 5-дюймовых шарика цвета фуксии. Определим размер. Завяжем хвостик. Таким же образом наполним воздухом еще 3 шарика. Вяжем шарики по 2. И соединим их в четверку, меняя соседние шарики местами. Прикрепим воротничок к клоуну. Из длинных розовых шариков ШДМ сделаем руки клоуна. Наполним воздухом шарик. Оставим длинный хвостик. Немного спустим воздух. И завяжем хвостик. Крутим шарик раз. Это будет кисть руки. И завяжем шарик. Одна рука готова. Определим ее размер. Скрутим шарик. Спустим воздух, срежем излишек и завяжем шарик. Одна рука готова. Таким же образом сделаем вторую руку. Наполним шарик воздухом. Завяжем хвостик, сделаем кисть руки клоуна, завяжем шарик. Определим размер второй руки. Крутим шарик, спустим воздух, срежем излишек и завяжем шарик. Руки готовы, свяжем их между собой.
Прикрепим руки к телу клоуна. Сделаем шляпу. Наполним воздухом оранжевый 5-дюймовый шарик. Немного спустим воздух. И завяжем шарик. Наполним воздухом зеленый шарик ШДМ. Определим его размер. Это будут поля шляпы. Завяжем хвостик. Скрутим шарик раз. Завяжем хвостик еще раз. Спустим воздух. Срежем излишек. Завяжем шарик. Обовьем хвостик вокруг скрученной части и завяжем его. Вот так. Теперь оранжевый шарик приклеим к шарику ШДМ. Шляпа готова. Приклеим ее к голове. Шляпа готова. Соединим руки между собой. Осталось сделать букет. Наполним воздухом зеленый шарик ШДМ. Оставим длинный хвостик, немного спустим воздух и завяжем шарик. Теперь сделаем цветочек, это будет стебелек. Наполним шарик воздухом. Оставим длинный хвостик. Немного спустим воздух и завяжем шарик. Скрутим шарик раз, скрутим шарик два, три, четыре.
5. Обовьем хвостик вокруг цветка и свяжем хвостики между собой. Лепестки готовы. Скрутим шарик. Раз. Это будет сердцевинка цветочка. Вот так, цветок готов. Таким образом нам необходимо сделать еще 2 цветка. Цветы готовы. Свяжем их золотой тесьмой. Подкрутим кончики ножницами. И дадим букет клоуну в руки. Какой-то детали определенно не хватает. Ну, конечно же, красного клоунского носика. Наполним воздухом 5-дюймовый шарик. Определим его размер. И завяжем хвостик. Обрежем хвостик. Намажем шарик клеем. Ну, вот и все. Клоун из воздушных шаров с букетом цветов готов. Легко и просто. Сделай сам. Пишите нам, дорогие друзья, с удовольствием ответим на все ваши вопросы. С уважением, Ромашка-клоун.